Во избежание больших проблем на дороге нужно всегда проверять центр-биринг. Если вы едете на траке, слышите стук сзади, значит, скорее всего, это центр-биринг. Вот он, старый центр-биринг, который мы меняем. Новый, он вот так будет выглядеть. Если не вовремя не проверять центр-биринг, у вас будет проблема с карданом, крестовиной. На дороге это будет больших денег стоить. Так что, ребята, не ломайтесь. Всем удачи, всем пока.